дешевые тюльпаны в Киеве вообще за 35. Вот ребята предлагают. Друзья, всем привет! И вот мы с вами на ярмарке. Сегодня 8 марта, город Киев. Посмотрите, насколько солнечный день. И все яркие цветы. Все яркие цветы, цветочки собраны здесь на ярмарке. Я так настолько уже давно здесь не была. Вы только посмотрите. Боже мой, сколько народа. Я просто растерялась даже. Я не знаю. Я не ожидала. Пенсию. Ой, это вся домашняя продукция. Итак, друзья, всех с праздником в этот солнечный день. Всем улыбок, мира, счастья и благополучия. Какие у вас красивые тюльпаны. А какая цена? Вот эти вот. 50, да, штучка? Ой, я еще такие даже и не встречала. Очень красивые. Боже мой, что здесь происходит? Какие движения? Последнім скільки вам дати? Піде? А какая цена? 300 гривен. Добрий день. Добрый. 300 гривен. У вас, как всегда, все очень-очень ароматно. 350, дивіться, чисте м'ясо свининки 350 гривень. Є різна колбаска, є курочка, є свинка, курочка. Конечно, точкою вам дають. Шкурочку не дають. Будь ласка. І дивіться, і це язичок, просто все. Ні, це теж свиний. Я за ляжкой. Все, да. Половинку вот это. Вот так. Так, тут у нас 345 грамм на 300, 100. Нет, 230 разом. Телятинку. Да. Такие половинки. Боже мой, что творится? Горы сала, горы мяса, толпы людей. Вы только посмотрите, тюльпаны, цветы. Ну, тюльпаны в приоритете. А какая цена на сало вот это? 180. 180. А щековина є у вас? Є. По чому ви? 70. Можна глянути, яка вона? А ось. Що? А ну поверніть на ту сторону. Жир. А тут? Два 800. Короче, 200 гривень. На 200 гривен вот такой вот огромный Ні, не кусок. 200, це 70. Ну, на 200 На гривен вот 200 так... гривень. Да. Це ж по 70 гривень. Да. Це ж щековина. Так, правильно. Так, а чем оно плохое? Отличный кусок. Почти даром. И вот такие вот еще арома свечи. Это вы сами делаете, да? Да вы что? Візитку візьму. Нам рекламку зробити? Да. Свиний.
Сейчас будем делать якісь галушки. Вот эти вот свечи, вот в коробочке розочка 200 и по 100 вот эти вот, да? В виде тюльпанчика. Это девушка сама заготавливает. А, ви ще щось? А, Да, я ж я вам прослухала, казала. вибачте. 280 гривень. Так, скільки з вами? 280, так? 80 гривень. так. Лишня підкинули мені, так? Потрібно 70, да, вы сказали? Так. Ну це ж кінець Да. базара вже вступає. 70. кульочок. И сало, яка І ціна? 80. Сало нема світла. Це вже просто. Кожний через день підрізати по чуть-чуть. Водички не наливайте, тільки, бо погниє все одразу. Отак наливайте. Любі квіточки, щоб ви знали. Це всі, я вам кажу, щоб ви розуміли, бо якщо процес гниття починається, то все. І водичку не забувайте міняти. Вона зараз відкрита, на ніч закривається. Да-да-да. 180. 180. Это на биток 200, да? Антико 200 краєчка. 250 такий бекончик. 150. Сало 150 подсоленное. 350. 400. На картку або на телефон. Кажуть. На картку, так? А цена на творог? Творог же у вас еще, да, есть? 170. 170 творог. Угу, все, спасибо вам большое. С праздником. Спасибо, вас теж. Взаємно. Продиктуйте номер 50. І 150. Простите. Найдобріше це оце буде. М'ясо все 170, биткове, оце 3 куска 200, це стейкове. Таке. Печеревина? Вам візьміть оце краще. Це з білим м'ясом. Якщо попробуєте, я вам відріжу. Ні, не пробую. Не пробуєте? Давай. 108 гривень. Кролик, нутрія, курочка, качечка, сир, сметана, молоко. А кролик какая цена? 290. Кролик 290. Внутрі 300. Ой, у вас и цветы. Красивая витрина у вас, как всегда. Стараємось. $40 гривен тюльпанчики, очень красивые. Виїхати, воно все-таки робота не така. Після того, як... Боже мой, что тут творится? Горы мяса, цветов, овощей, все, что хочешь. Очень хорошая погода, солнечная. Обещают плюс 15. Второй день достаточно жарко в столице. Вы только посмотрите. Уже весна. Я уже встречаю некоторых людей, кто в шортах, кто в футболках. Так, очередь. Очередь. Вы посмотрите, шашлык.
Класна. Какая цена на винегрет у вас? 120. А морковь? 250. Морковка 140. Голубці 250? 25 гривень 100 грам. Все салаты очень-очень ароматные. Да я не сомневаюсь. Відеосйомка ведеться. Праздничная. Да, і ще знаєте, мені давайте грибочки ці. Ну, попробувати не знаю. Ну, давайте, кладіть. Дякую. Дайте рибку, будь ласка. Хотіла, дивлюся, Доброго дня. а той раз Доброго у вас дня. таку гарну брала кусочки. Я зараз вам все Виберіть гарненько мені. виберу. Виберіть мені. Мене тільки не знімають. 275. 117, будь ласка. Це, мабуть, не буде. 17, 20. Ось, бачите, все, оце все, що є. Цена на фрукты, яблочки 55 в корзинках. $50, 35. А вот эти вот желтые голден? 55. 55. Груша 140, 150, 160 и 130. А цена на сало назовите, пожалуйста. А? Де ти далеко до тебе? На 140, 240 гривень дайте. А сало какая цена? А? Сало какая цена? 100 гривень. 100 Це гривен. його посолити же треба, так? Ну, воно присолене Трошки, всередині. так? А вот такое вот мясо? 170, 180, Фарш? 200. Зроблю вам на 200, це що у вас? Баранина? Так. А по чому? Там було 100. А? 140? Да, да, 140. Супер. А баранина по чому? Оце. 150. Так. Є шия так. А ну бріжте мені шию. 290. А какая цена на эту мякоть? Это говядина, да? 700 гривень, дівчата. Хватить вам? Досить? А на телятину какая цена? Ну, вот есть 350, лопатка, черепашка 350, ошеючок 300, биточок 350. А свинина? Вот это вот мякоть. 260, короче, 140. 400. 200, 180, 150. Свинина 170. А сало у вас красивая какая цена? 200 гривен, 180. 200 гривен, 180. Выбор потрясающий. Є крижечки. Це ж перше відпробували. Дивіться, є прорізь на крупу. Мягко вже. Беріть, пробуйте.
280, 250, кров'яночка 200. 100, задня 80. Серединки, дивіться, з 4-5 серединок. Виберіть красиву. Якщо на холодець. Ось товстий, якщо тушить, і ось. Це гарненько. Оце чуть-чуть ось тут, а ну тут більше. Тут де? Ще якісь хочете додати? Це теж поділка. 250 телятина. Гарного дня, зі святом Очень вас. свежее мясо просто. Скакунець 50 гривень. Доброго дня. Ви хоч би з тюльпу. Поделено не получилось. 100, подождите, 180. Это цыпленок, да? Так, куриця 140 кг, супова 200. А, еще отдельно вот такая вот Так. для бульонов, да? Все, спасибо вам большое. Нема за що. Это домашние, правильно? Це же, домашня да? продукція. Шикарная витрина с зеленью. Это цена за 100 грамм, да, сейчас идет? И укроп, и мята. Все девочки уже вырастили. И шпинат же, правильно? Все. Листья салата 30 гривен. Айсберг 100 гривен. Это за штуку, правильно? Айсберг сейчас идет. Цена на яйца. Перепелиные 60. А морковь какая цена? 55. Сколько? 55. 55. Картофель? 50. 50. 400, будь ласка. А цена на масло какая? 500 гривень кілограм. А творог? 140, 160. Да, а моцарелла? 350. Спасибо. Може у вас є 10 ще? Так, я би вам 50. Боже мой, сегодня праздничный день. Очереди. Какие очереди? Погода позволяет ходить, выбирать покупки. Солнечный день. Так, цена на тюльпанчики. Так, здесь салаты. Ой, а здесь концерт. Прийшла я в неділю,
хорошая цена на тюльпаны. От 30 штук 40 гривен. Какая у вас красивая рыбка. Приходите, И с икрой, да? конечно. 220, Ничего вам себе. 200. Скидочка. А сколько такая прелесть с икрой? Надо взвесить. От 200 и выше. Но это на килограммы, правильно? Конечно. Есть хорошая маленькая, 50-80 гривен. Есть ящик крупный 200-300 гривен. Почему ваши тюльпаны? Тюльпаны сколько? 65, да? Дать всегда приятно. Любой цвет. По 65. Плов 80 гривен 400 грамм. Ого, тикток будете ложить потом, да? Она у вас-то какая шикарная вообще, Да, это красивая. 450 стоит, это полумега. Его забрали уже, видели, 3 штук есть. Отличная цена на тюльпаны. 50 гривен штучка. 50 гривень. Я же говорю, самая очень хорошая цена. Я знаю. Що там? На, червоні є скільки? Красивые цвета вообще. Вот тех дебелых возьми, вот там где-то есть. Вот тех, ну, там где-то есть запакованная пачка, начало было. У нас сегодня очереди не только за продуктами, а за тюльпанами. Тюльпаны это вообще настолько востребованы в этот день. Так, капуста 70 гривен, 60 гривен. А примулы какая у вас цена? Дякую вам, гарного дня. Алло, добрий день. Да, дякую, дякую. Алло. Я на хаті. 350 и 220. А помідорки? 250 і теж 350. Нема. Так, ми А помидор какая цена у вас? Что? Помидор. 250. це разом 480. Так,